Воздайте Господу, сини Божі, воздайте Господу славу і честь, воздайте Господу славу імені Його, поклоніться Господу благолепному святилищу Його. Глас Господень над водами, Господь Бог слави возгремел, Господь над водами многими. Глас Господа силен, глас Господа величествен, глас Господа сокрушает кедр, Господь сокрушает кедр ливанский и заставляет искакать подобно тельцу. Ливан и Сириуан, подобно молодому единороду. Глас Господа высекает племень огня и глас Господа потрясает пустыню. Господь потрясает пустыню Кадес. Глас Господа разрешает племени лани и обнажает леса. И во храме его все возвещают о его славе. Господь восседал над потопом. И будет восседать Господь Царем вовек. Господь на силу народу своему и благословит народ свой миром. Аминь.